Он был в нескольких лагерях. Самый, конечно, тяжелый был в Вильнюсе. Там кормить почти не кормили. Приходилось побираться у поляков. Я ни в школе, нигде не говорил. Вот считал, что второго сорта. Вот мать мне так сразу и говорит, никому не говори, где ты был. Мы как прокаженные с Германии. Вот именно, чтобы не было войны, чтобы людям было всем хорошо, чтобы не преследовали кого-то за что-то. Вот это самое главное.